В прошлом боец батальона Донбасс. Вопрос такой. Во-первых, ремарка. Насчет инвалидов. Инвалид после года или полугода, в зависимости от срока, приходит на цек и ему либо подтверждают инвалидность, либо выдают справку. Все, больше ничего не надо рассказать. Вот. Второе. У нас ситуация в Днепропетровске очень веселая. 20-й батальон, 25-й, 93-й, это могут подтвердить все добровольцы, не выполняют своих обязательств по наданию документов в межведомственную комиссию. Их просто не оформляют. То есть вне зависимости от того, как они должны себя вести, что они должны делать, они не делают свои работы. То есть мы обращаемся в строевые части, нас просто посылают. Могу здесь озвучить, как посылают, если кому-то интересно. Это первый вопрос. Кто будет нести за это ответственность? Командиры частей, если да, давайте говорить, какую ответственность они несут за это. То есть скажите нам, объясните, как это все будет. Если нет, если они не хотят этим заниматься, пожалуйста, переложите это на нас. Мы это сделаем быстрее. Более того, мы этим занимаемся уже 8 месяцев, 9 месяцев. Мы уже родить можем, извините за выражение. Мы знаем, как это делают. Второе, военкоматы не занимаются своей работой. У нас в Днепропетровске все военкоматы ставленники регионалов. Они не будут этим заниматься, потому что есть четкая команда. Не заниматься бойцами АТО. Четкая команда от кого? От Вилкула. Он же человек Ахметова. Надо уточнять. Четкая команда, ставленник областного военкомата, человек Вилкова. И третий вопрос. Вопрос о добровольцах. Добровольческие батальоны отвергаются всеми. Нацгвардией, Збройными силами, СБУ, всеми остальными, мы выиграем судовые процессы, на которых указано, что боец добровольческого батальона был в зоне АТО, участвовал в боевых действиях по защите суверенитета своей страны. Мы приходим в межведомственную комиссию, извините уж, нам дают отписку. Мы приходим в Минсоцполитики, нам дают отписку, что боец должен сам прийти и подать документы. Каким образом, если он погиб? Как он это сделает? Вы что, издеваетесь над нами всеми? Если вы не можете это сделать, отдайте это волонтерам. Мы пишем закон по добровольцам. Мы, пишем положения и акты подзаконные Но по у, зами, у вас есть два питания. Чином у меня их три. Первое. первое. пытался еще раз озвучит опыта, Да, это первое. Это Если воен... Я первые два вопроса объединю. Если военные части и военкоматы не хотят и не могут заниматься вопросами участников боевых действий, отдайте это волонтерам. Мы это сделаем быстрее и лучше, чем это делаете вы. И второе. Добровольческие батальоны. Почему никто из Вооруженных сил Нацгвардии, СБУ не поддерживает добровольческие батальоны? То есть задам вопрос слов: почему вы нас боитесь? Мы не против вас сражаемся там, мы сражаемся за свою страну, а вы нас боитесь. Закон о добровольцах подписан 9 числа. В течение 10 дней при... ой принят 9 числа. Я знаю, потому что я его писал. Я знаю это. 9 числа принят закон Верховной Рады. До сих пор президент его не подписал. Я не могу прийти к Порошенко и пинать его и говорить: давай подписывай.